Мы ждем Христа, не правда ли, братья, сестры, с надеждой в сердце, что так близок час, когда откроет небо нам свои объятия и от всех бед земных избавит нас. Мы говорим друг другу: время близко, и с сожалением смотрим на людей, которые в пороках пали низко, не сознавая страшной участи своей. Да, время близко, время так серьезно. Родные, не пора ли нам взглянуть, пока еще совсем не стало поздно, не на чужой, на свой житейский путь? Вот здесь, сейчас же, сидя в этом зале, пусть каждый взвесит искренно себя, пусть каждый спросит: Господи, не я ли тот, кто сегодня предает тебя? Нет, не за деньги, как предал Иуда, еще дешевле, за пустую ложь, за клевету, что сею отовсюду, хоть с виду на такого не похож. Не я ли тот, который за обиду готов вредить друзьям из-под тишка, кто за наживой потерял из виду могучий светоч Божья маяка? Не я ли, став на гордом пьедестале, своих ошибок не хочу сознать? И в час последний, Господи, не я ли тот, кто так беспечно продолжает спать? Друзья, но Бог сегодня поднимает большое решето в руках своих. И как зерно Он церковь просевает, не подступает ли к сознанию страх, что, занявшись ненужными делами, в заботы окунувшись головой, мы не заметили, как сами просеялись ненужной шелухой. А на устах, Иисуса прославляя, мы будем жизнь беспечно продолжать, учи других, того не замечая, что нам самим-то небо не видать. Да сохранит нас Бог от этой доли, но все зависит только лишь от нас. И если будем жить по Божьей воле, мы средь спасенных встретим славный час. А чтобы добрым семенем остаться, сегодня же отбросьте шелуху. Нам нужно, братья, так Христа держаться, чтобы быть готовым дать отпор греху. Поэтому почаще на коленях заглядывайте вглубь своей души, чтоб чистым быть от лести, от сомнения, от суеты, от зависти, от лжи. И как хотелось бы, чтоб все, кто в этом зале, сегодня слушают божественную весть, зерном отборным в решете остались, за все Иисусу воздавая честь. И в славный день, когда придет Спаситель, услышать смог, как скажет он любя: «Ты верный раб, войди в мою обитель, я приготовил место для тебя». Аминь.